So I don't know what either of you said. А что вы хотите сказать, прибыв в Петербург? Все, что вы хотите. Well, no, let's talk. I'm very happy to be here after many years again. The first time I came here was 60 years ago, but maybe you told them that. I don't know. Я очень рада быть здесь, и последний раз, когда я здесь была, это было 60 лет тому назад. Первый раз. Со второго года. That's it? Извините, а можно, маэстро, опустить немножко микрофон? Он лицо перекрывает полностью. I heard this great orchestra for the first time in 1956 in Vienna with maestro Mravinsky. Впервые я услышала этот замечательный концерт в 1956 году под управлением маэстро Мравинского в Вене. And the first time I came in 62 was with the Montreal Symphony, which was almost like a state visit, because we had the head of the Canadian Parliament with us, etc. И в тот раз, когда я приехал сюда в 62-м, я был с Мариинским симфоническим оркестром. Это был, в общем-то, государственный визит, потому что глава парламента канадского был в тот момент с нами. And the next time was 1964, where I came at the instigation of Maestro Rostropovich, who said that if I went to Leningrad and Moscow, he would play with me. And when I came here, he was not here. В следующий раз я приехал сюда в 64-м году по настоянию Рострапповича, который обещал сыграть со мной, но, к сожалению, когда я приехал, это оказалось невозможным. And we laughed about this incident until the last day of his life. И до последнего дня его жизни мы смеялись над этим событием. Because we became very good friends after that. Потому что уже позднее мы стали очень хорошими друзьями. But anyway, I came in 1964 with this great orchestra, and I can't forget anything about that visit. And I was very fortunate that Maestro Mravinsky was at all the rehearsals, and we talked afterwards because he spoke very good German, and he gave me a lot of musical advice, which I appreciate as a young conductor. И мой тот визит мне очень запомнился, я его никогда не забуду, потому что на моих репетициях присутствовал маэстро Мравинский, и он дал мне очень много советов, которые для меня, как для молодого дирижера, были очень важны. And this picture, I don't know where you got it from. Это фотографии из нашего архива, из нашей библиотеки. This picture showed me in a great depression. And the depression was because in my naivete as a young conductor, I gave the orchestra off the general rehearsal. На девятый день моего пребывания в качестве дирижера я I gave them off, no rehearsal. Я отменила репетицию. When Maestro Mravinsky heard about that, he was quite upset. Maestro Mravinsky очень расстроился по этому поводу. And he told me so. And the concert was not very good because of me, not the orchestra. Концерт не очень удался, причем именно из-за меня. I was not in complete control, and it didn't go well. And this is the result of it. Я не очень хорошо контролировал процесс, и вот результат этого видим на фотографии, как раз я в таком расстройстве. But the next concert was very good. Но следующий прошел уже замечательно. And I got many compliments from maestro. Я получил очень много комплиментов от маэстро Мравинского от того раза. Since then I have been a few times here with the New York Philharmonic, Israel Philharmonic and Florence, Maggio Fiorentino.
С тех пор я был здесь несколько раз с Нью-Йоркским оркестром, с израильским и с флорентийским. And you know, I love your hall so much that every time it's been an experience. Так люблю этот зал, что мне каждый раз это непередаваемый опыт. Even this morning, the first rehearsal sounded very good. Даже первая репетиция сегодня утром звучала совершенно замечательно. Okay, that's it. Спасибо, маэстро. Я позволю себе задать вопрос, который поступает и через Zoom, и я думаю, он будет очень естественным. Я хотела бы узнать у маэстро, почему выбрана именно третья симфония Малера для этой программы. You should ask Mr. Petrovsky. Maybe he asked me to do it. Well, but one thing is that he doesn't remember, of course, and I don't remember. The last time I came was with the Israel Philharmonic at the invitation of Maestro Gergiev. In the Mariinsky Theatre, and I played the Mahler's Third Symphony. И, наверное, я не помню об этом, но на самом деле, когда я приезжал сюда последний раз, это было с израильским оркестром по приглашению маэстро Герги, он был в Мариинском театре, и так как раз я должен был исполнять третью симфонию Малера. And you know, I hope your public will forgive me for coming again. Maybe they think I don't know any other piece. Я надеюсь, что публика меня простит, что я опять приезжаю с этим же самым произведением, может решать, что я больше ничего и не умею. But I'm very happy to be here with the symphony because I love it very much. Но я очень рада здесь именно с этой симфонией, потому что я ее очень люблю. I promise next time I will play something else. Обещаю в следующий раз что-нибудь другое. Спасибо. Дорогие коллеги, есть ли у вас вопросы? Мы будем рады предоставить вам слово. Маэстро, большое спасибо вам. Я вспоминаю все ваши концерты, почти все ваши концерты, которые слушал здесь и в Москве. Особенно хорошо помню вашу седьмую симфонию, тогда ее называли второй. Это известная путаница с нумерацией симфонии Боржика. Вспоминаю седьмую симфонию Боржика, сыгранную с Монреальским оркестром. Это было первое замечательное впечатление. Особенное большое спасибо вам за Малера вашего, потому что девятая Малера с Нью-Йоркской филармонией была одним из самых сильных впечатлений в моей жизни. You have a good memory. У вас очень хорошая память. Да. Потом был Малер и первая симфония, и пятая, но мне особенно помнится девятая с Нью-Йоркской филармонией. И поэтому отдельное спасибо за третью симфонию, которую Thank you. С вами услышал впервые. Спасибо. Thank you. I remember the first time I came with Montreal Orchestra, when we played this Dvorak, I also brought, which was for Russia, one of the first times, Stravinsky Symphony in three movements. Когда я впервые исполнил эту симфонию, то как раз в тот же раз я исполнял еще и Стравинского в трех частях, впервые в России. And I remember in Moscow, Maestro Kondrashin came with a recorder to record because they had not any recording of the symphony in Russia. И Maestro Kondrashin тогда пришел с записывающим устройством, потому что еще в России никто не слышал эту симфонию, и он хотел записать ее в исполнении. And Mr. Stravinsky was very pleased also that I played it here. И Stravinsky тоже был очень доволен тем, что я исполнил ее именно здесь. Дорогие коллеги, есть ли вопросы у вас? Потому что если нет, у меня нет вопросов. Да? Я вижу, что есть вопрос, да? Пожалуйста, микрофон. Я тоже счастлива, что вы приехали, и все мы, конечно, испытываем большую радость от вашего приезда. Скажите,
пожалуйста. Все-таки такое сложное время, пандемия и много других препятствий, все, что происходит сейчас в мире, не способствует, может быть, не способствовал вашему приезду. Но тем не менее вы приехали к нам. Вот почему, насколько важно для вас быть здесь, в Петербурге? И второй вопрос про наш оркестр, конечно. Why is it important to be here today in St. Petersburg? Why do you think this visit is so nice? Well, I was very honored and pleased that the orchestra invited me. I don't know when, how long ago that was, that I accepted. But when I accepted, there was no COVID, I think. Я была огромная честь для меня, на самом деле, принять приглашение от оркестра, потому что я уже, конечно, не вспомню сейчас, как давно это было, но когда мы это обсуждали, еще никакой пандемии не было. But you know, we are going through an incredible, exceptional sickness, where people from Buenos Aires to Mongolia are all wearing masks. Never happened before. Это такое ужасное сейчас время, такое страшное заболевание, когда люди от Монголии до Буэнос-Айреса ходят в масках. Такого не было никогда. So I made every effort, of course, that I will come. Я сделал все от меня зависящее, чтобы приехать. In Italy, for instance, all the strings are playing with masks in the concert. В Италии на концертах даже сейчас все струнные инструменты играют в масках. Yeah. Here I see even in the rehearsal. No, the orchestra was not wearing masks. But if they did, I wouldn't object to it. Но если бы здесь это требовалось, то я бы, конечно, не протестовала. I just did opera performances in Florence, where chorus wore masks on stage, but not the soloists. В Флоренции только что я как раз участвовала в исполнениях, когда хор был в масках, только солисты носили маски. And from here, I'm going to Montreal. And I just got off the phone with my secretary. The Canadians are going crazy with new laws. And so every country is behaving differently. So we have to accept that also. То есть, что я сейчас разговаривала со своим секретарем в Монреале, возвращаюсь туда после, и там, допустим, безумие с какими-то новыми требованиями, каждая страна справляется как может. After this press conference, I'm going to have a test myself. Сразу после этой пресс-конференции я сам буду сдавать тест. Although I had one in Florence 2 days ago. Хотя уже во Флоренции два дня назад. So I'm not objecting. I'm cooperating wherever I can. Я стараюсь делать все от себя зависящее. Anyway. I'm very happy to be here, that's all. В любом случае, очень рада здесь. Спасибо. Я знаю, что получили вопрос. Пожалуйста. Зоя спросила еще про оркестр. Впечатление от работы. Ну, вообще, да, как вот диалог с оркестром, вы же знаете, как это оркестр. Как складывается? Very good. Thank God they understand English. Слава Богу, они понимают английский. I had no problems. But I'll tell you one thing. When I came in 62, I had my assistant concertmaster was a Ukrainian violinist in Canada, and he taught me my first Russian speech, which I would like to perform for you. Меня однажды научил мой концертмейстер, который был украинским виолончелистом, первым русским словом в моей жизни. Я хотел бы сейчас вам продемонстрировать. And I said, from this stage to the public, я надеемся, что наши концерт будет началом тесной культурной между Канадой и Советским Союзом. I still remember that. But that's my repertoire. На этом репертуаре очень. Спасибо. Наверное, мы можем перейти к следующему вопросу. Пожалуйста. Кирилл Старчак, агентство «Реальные новости». Маэстро, от себя тоже хочу выразить огромную благодарность и счастье просто от того, что вы приехали в это сложное время. Я бы хотел задать такой вопрос. В спорте есть такое понятие «highlights» – лучшие моменты. Вот у вас огромный дирижерский жизненный путь. Можете ли вы назвать свои «highlights» вот
своих лучших проектов, в которых вы принимали участие, и входит ли в них проект «Тритенора», в котором вы были дирижером в трех первых концертах из 34, которые дали вот, великие тенора. И какое у вас было вообще отношение к этому проекту? What? Highlights the best moments from his career for sportsman and another person. What are your highlights throughout your whole career? And can you mention the three tenors concert? No, I don't want to talk about the three tenors. You need to agree to this. Enough. They are, look, it was a wonderful occasion. The three tenors. Это было замечательное событие. Because we are all friends. Потому что мы все друзья. And they, I'm so sorry that Luciano is not here anymore. Мне очень жаль, что Luciano с нами больше нет. You should have been at our rehearsals. Everybody was happy and laughing because the reason for the concert was that José Carreras was very sick with leukemia, and he was cured, and he came back, and this was a concert to welcome him back. This was the only reason to make the concert. It turned out to be one of the most successful concerts ever. This, we didn't plan that. Действительно, было замечательное событие, и вообще вам стоило побывать на наших репетициях, как мы замечательно проводили время и веселились. Но тот концерт, он состоялся потому, что мы хотели поприветствовать Хосе Каррероса, потому что он тогда заболел лейкемией. И это был концерт, посвященный, собственно, вот этому огромному событию. Мы радовались тому, что он вернулся назад. Мы не ожидали, что этот концерт станет одним из самых успешных концертов вообще в истории. Мы этого не ожидали. And although Decca sold 16 million records, none of us got one penny. И хотя Decca продала 16 миллионов копий, мы не получили ни копейки за эти записи. Not even Merry Christmas. Даже открыточку с Рождеством. So we did it really for the love of our colleague José Carreras. Мы вновь продемонстрировали свою любовь к нашему коллеге Хосе Карреросу. The second concert we made in Los Angeles, and there we earned money. Уже в Лос-Анджелесе, когда был второй концерт, тогда мы уже получили свой заработок. And that was because all three of these boys, they love football. Это было потому, что трое этих мальчишек любили футбол. So we did the concert at the Hollywood Bowl one night before the finals of the football competition. Наш концерт был накануне футбольного финала. Я позволю себе задать вопрос, который пришел из Зума. Виктор Александров, музыкальный журналист, обозреватель портала «Музыкального сезона», спрашивает онлайн. Музыка Малера – это зеркало его собственной жизни. Когда вы дирижируете его симфонии, любое изменение вашего настроения, внутреннего состояния души как-то отражается на исполнении музыки? Well, that's a complicated question. My love for music started with my father in Bombay, and every concert I live started already when I was 2.5 years old, I think. My история с музыкой началась с моего отца в Бомбее, и в общем-то все мои концерты они начались еще когда мне было 2.5 года. The music is my second language, and almost like my second religion. Это мой второй язык, моя вторая религия. And I cannot wait for this concert. And then I cannot wait to go to Montreal. And it goes on and on like that. Я не могу дождаться этого концерта. Я не могу дождаться, когда я поеду в Монреаль, и это продолжается так с конца. I don't stop. Не останавливаюсь. You should ask my wife. Вам надо можете спросить. Sometimes she wants me to stop. Она очень хочет, чтобы я остановился. And maybe one of these days I will
because I'm as old as him. Может быть, когда-нибудь я и остановлюсь, потому что я уже в том же возрасте, как вот один из наших слушателей. But I don't feel like stopping. Но я не хочу останавливаться. Спасибо, друзья. Есть ли у вас еще вопросы? Пожалуйста, нам нужно вопросы. Спасибо. Виктор Орлов, дипломатрук. Вопрос по поводу замены вот хора. Как он вообще к этому отнесся? Понятно, что это не зависит от организаторов, но, по-моему, это такое впервые, что это прямо не просто зрители не допускают, а тут это уже внутри самого музыкального произведения происходит. Вот как легко ему удалось с этим справиться? Well, you should ask your government. They made the law. Did it make a huge change in the country? Well, no, it won't make such a big change. Because it's, you know, this symphony is dedicated to nature. And the piece which the children and the ladies sing is almost like a Christmas song. And it's a very short piece in a symphony of 80 minutes. Да, ну, во-первых, надо задавать вопросы правительству, и я не думаю, что это создаст такое большое изменение, потому что симфония посвящена природе, и тот кусочек, тот фрагмент, который как раз исполняет хор, он довольно небольшой по сравнению с 80-минутным произведением, и он звучит очень по-рождественски, поэтому все равно... It's very positive, this little piece of music, because before that the mezzo sings a piece from Zarathustra of Nietzsche. Very serious. Прямо перед этим Мец исполняет фрагмент, где она поет фрагмент из Заратустры, когда говорил Заратустра Ницше, очень серьезно, а после этого это очень позитивно. The children would have brought great joy to this part of the symphony. Дети бы принесли, конечно, очень большую радость в эту вот часть симфонии. But maybe it's better today in this condition not to have them on stage. Ну, может быть, действительно, в этой ситуации лучше, чтобы дети не участвовали. And the women will take care of it, I'm sure. Уверен, что женщины справятся с этим. Yeah. Есть еще вопросы из зала? Да, то, что вам нужно. Вы руководили многими оркестрами, но, как я понимаю, основным вашим оркестром был израильский симфонический оркестр, который очень важно будет представить из вас. Правильно ли я понимаю, что оркестранты там в основном принадлежат русской исполнительской школе? И ощущаете ли вы какое-то отличие? Есть ли оно между русской и европейской исполнительской школами? Можно повторить через вас, мне очень хорошо слышно. Правда ли, что оркестранты что? Оркестранты в основном, мне кажется, там принадлежат русской исполнительской школе, то есть выходцы из России. И второй вопрос еще раз. И есть ли отличие, он ощущает между русской исполнительской школой и европейской I was a conductor of the Israel Philharmonic for 50 years when I decided it's time that somebody else takes over. You all know about the Jewish immigration of Russians to Israel in the 1980s and 90s. I must tell you that it was the greatest gift that the Israel Philharmonic could have to have these Russian musicians that are still playing in the orchestra. Я 50 лет руководил этим оркестром, прежде чем я решил, что пора кому-то другому взять руководство над ним. И вы все знаете, конечно, о миграции еврейской в рубеж в 80-х и 90-х. Я должен сказать, что это самый большой подарок, который наша страна могла сделать международной музыке. Но сейчас я хотел бы рассказать одну очень серьезную историю. In 1976, this has to do with the same question. 1976,
United States celebrated 200 years of independence from England. В 1976 году Штаты отмечали 200-летие независимости от Великобритании. And the American State Department asked Los Angeles Philharmonic and me to come to Eastern Europe as their cultural gift. И Госдепартамент США попросил меня и Лос-Анджелесскую филармонию приехать и исполнить для них концерт в качестве подарка. And we have accepted for sure. Мы, конечно, приняли это приглашение. And I don't know his name, but the head of Ghost Concert came to Los Angeles to negotiate the contract with us. Да, и я не знаю, как его звали, но лидер госконцерта, глава госконцерта, прибыл к нам и попросил нас о концерте тоже исполнить. And he came to my concert. Он пришел на мой концерт. And he came backstage and congratulated me. Он пришел на кулисы, поздравил меня. And I said with a really as a joke. Я сказал в шутку. That I'm very looking forward to coming to Soviet Union. Что я очень бы хотел, действительно сказать, And then I said as a joke, thank you very much for sending us so many talented Russian Jews to Israel. И после этого я сказал бы тоже в качестве шутки, спасибо, что прислали нам столько талантливых еврейских музыкантов в Израиле. So he said, what are the names? I said, what? I don't know the names. There's so many. Okay. Он спросил конкретные имена, я сказал, их так много, я не знаю. The next day he cancelled our trip to Soviet Union. На следующий день он отменил нашу поездку в Советский Союз. So in 1976 I went Poland, Hungary, Czechoslovakia, but no Russia. Ну и в тот год, Because of my stupid joke. Я побывал в Югославии, в Польше, в Чехословакии, но не в Советском Союзе. He said, I'm sorry, he said to the manager, Ernest Fleischmann, you can come, but without another conductor. So he said, never, no way we do that. Даже по-другому немножечко. Он сказал менеджеру о том, что оркестр может приехать, но с другим дирижером. That was one visit that didn't happen. Это была единственная визита, которая была. Okay. Друзья, у нас остается время для одного последнего вопроса. Да, пожалуйста, микрофон сейчас передадут вам. Да. Андрей Кириллов, Питер-Инфо. Маэстро, большое вам спасибо, что вы действительно в такое сложное время смогли приехать в Петербург, и действительно встреча с вами – это всегда большая радость и счастье для всех почитателей хорошей классической музыки. Я хочу вас еще поздравить. Дело в том, что совсем недавно, в конце года, Марк Цукерберг объявил Facebook вселенной Мета. Так что мы сейчас живем все под вашим именем. Спасибо вам большое. И мой, да, и мой вопрос, что бы вы пожелали новым музыкантам, новым дирижерам, новым исполнителям и номер и молодым оперным певцам? Спасибо большое. To whom? To future young conductors. Or to young conductors. Come prepared to the first rehearsal. Хорошо готовьтесь к первой репетиции. Okay. Now, I have my test now. Все верно. Маэстро должен идти. Друзья, повторяю просьбу, пожалуйста, не нужно подходов индивидуальных, эксклюзивных комментариев. Давайте позволим маэстро спокойно отправиться на тест.
И мы можем предложить вам после этого посмотреть фото из нашего архива. Я думаю, что они вас заинтересуют. Спасибо большое за то, что пришли. Спасибо за ваше внимание.